Спасибо большое. Джаз – один из самых загадочных музыкальных направлений. Сможет ли разгадать загадку джаза наша участница Олеся? Об этом мы узнаем сейчас. Соловьева Олеся, разгадай загадку джаза. Музыкальный мир, особый мир, этот язык мы понимаем все. Люди могут петь и танцевать, аплодировать и подпевать. Но только звуки джаза зазвучат в его ритме. В каждой ноте ты поймешь импровизации и союз. Разгадай загадку джаза, разгадай загадку строгих идей, разгадай загадку джаза и почувствуешь его ты смыслы. В этой музыке такой секрет, невозможно так не полюбить. Знаменитые джазмены есть, не позволит время их забыть. Джазмены Поттер, Миллер, Сейчи, Гогу, Коннор, Фанк, вот гармония, ритм, макарон, всего статюк. Разгадай